Так это ты, полубог зловонных улиц Каринфа. Режешь моих людей, помогаешь этим грязным тварям. Ну да. Ха, надменен, как и твоя мать. Ты не подчинишь себе, Каринф. О, подчиню, не сомневайся. Убери свои... И когда это случится, я отправлю твою голову культу как доказательство. Что? Ты знаешь? О, да, я знаю твою мать. От нее были одни беды. Но я отплачу. Покончу с тобой и принесу этой дряни твою отрубленную голову. Жаль, Деймос этого не увидит. Скорее я соберу твою. Прочь из моего города. Он уже не твой. Прочь с моих улиц. Жаль, не увижу, как Деймос сломает тебе шею. Насмешил. Стой! Нет! Люди Каринфа должны увидеть его смерть! Антуса! Его обязательно нужно отвезти в театр. Пусть все увидят его трусость. Ладно, веди нас. В театр! Пусть все увидят его истинный облик. Жители Каринфа, вот вредитель, что воровал ваш хлеб. Уничтожал ваш урожай. Ты так долго ждала этого момента. Благодарю тебя.